Холодный запуск копейки с этим движком. Вчера настраивал, сегодня утром проверяю. До упора, сцепление. Отпускаю. Чуть-чуть убираю. Чуть-чуть. До середины. Уронил. Работает. Тросик подсоса уползает. Никакой фиксации. Трос вот плывет. Я бросаю, она плывет на глазах. Надо его поменять. Это не дело. Это не дело, ребята. Фиксация должна быть. По-любому фиксация. Вот он уходит. Но все же борется за жизнь. Ну это потому что отрепетирован мотор. Тросик уползает и все. Сразу, моментально. Распредвальчик, чувствую, надо уже менять, поклацывает. Ну, тут бэушный старый распредвал. Ничего, то дело не хитрое. Это нагреется, видите. А уже работает чисто, еще холоднючая абсолютно. Сейчас я ее выгоню на улицу. Пусть она тут греется. Поклацывает распредвал. На улице, конечно, намного тише мотор звучит, чем в помещении. Там акустика. Машина еще не прогрета. Где-то градусов 40. Такой выхлоп. Бензинчика надо залить. Литров 20. Шланг сапуна купить теперь уже новый и сюда его поставить, так как он теперь не дымит. Закрыл, прикрыл. Так, что там у нас? Главное потом. Опа. Ну, это еще, конечно, видите, температура.
Звук мотора другой, характер вообще. Да. Да, но она как бы вес машины не чувствует. Чуть проехался. Обороты на месте. Сильно не покрутишь ее сейчас, она еще, конечно, не готова. Она еще и не нагрелась абсолютно. Не, ну, ночь простояла машина, конечно. Уже более теплый порог пошел. Сейчас прокатаюсь чуть-чуть. Не вовремя бензин закончился. Чуть-чуть прокатался. В принципе, я увидел, что она принимает, что не принимает. Зажиганица там проверил. Жиклерную базу я посмотрю еще, как она будет ездить. Расходные надо будет потом протестить. Сравнить, какой расход, динамика. Сравню две комбинации, поставлю 130 на 150 с родным малым диффузором и с диффузором 4,5 копеечным малым диффузором и копеечной комбинацией. Посмотрю, на каких же клюрах она интереснее себя покажет. Пока стоит копеечная комбинация абсолютная, ничего лишнего, это довольно бедная комбинация. Ну, по расходу вы помните, как эта копейка кушала. Есть на канале замер интересный. Вебер был в лидерах по расходу и по ездовым качествам, как ни странно. Полностью абсолютно Вебер
копеечный, с абсолютно стандартными жиклерной базой. Ну, правда, там чуть подделан карбюратор дополнительно. Ну все, дальше будем смотреть уже. Я вижу, что проследил до полного прогрева. Я видел, что люфток присутствует, стучок этого распредвала. На новый буду его менять вместе с клапанной крышкой уже. Так как дедушка тут пообламывал в двух местах эти. Ну, это всегда эти алюминиевые крышки все сломаны. Потому что там надо очень-очень осторожно их обтягивать. Прокладку эту. Особенно вот здесь в уголке лопается. Но дед еще умудрился с той стороны вот там посередине отломать. Причем так крепко. Сейчас оно там уплотнено. На гермете уголок тут там все не течет. Но при замене распредвала на новый безлюфтовый буду и клапанную крышку покупать. Не дешевое это, конечно, удовольствие. Крышка на эту машину, на этот движок. Но надо будет раз купить и, конечно, потом бережно обращаться. Либо поварить, отдать человеку, аргончику, чтобы там поварил. Тоже такой вариант. Если найду его здесь. Говорят, есть, но телефона я пока так его ни у кого и не нашел. Ну все, пока на этом. Шланг сапуна надо купить. Новый поставить. Тоже не помешает. Ну, а там уже будет видно дальнейшая ее судьба этого движка, как он себя покажет. Пока что так.